Всем привет! Приветствую вас на канале «За недвижимостью» в Испании. Сегодня очередной объект. Это недорогая бюджетная квартира, которая расположена в районе Virgen del Remedio. Квартира на 5-м этаже. Просторная, светлая. Общая площадь 95 квадратных метров. Делался ремонт. Полумебелирована. Пойдемте посмотрим, что она из себя представляет. Кто заинтересовался в данном объекте, пишите, звоните, ответим на все необходимые вопросы, проконсультируем. Ну а мы с вами прощаемся, до новых встреч, всем пока!